Металлический форм чипмейкер, раздел «Моя скромная мастерская». Ну, причина, как всегда, простая, банальная. Вместо предохранителя, там арматурка подгорела, я просто поставил автомат эквивалентный. Вот осталось вот сейчас контакт завернуть на пасашок, удовольствие. Все работает, все четко. Анализ неисправности, и не только неисправности, а вот самой работы. Вот, фактически можно было сделать все это хозяйство с первого качка. Ну, как на тормоза нажимаешь. Но качки, вот для себя, ну, для себя тоже анализ. То есть надо выход искать с положения. Как я еще раз возвращаюсь к этой больной для меня теме, почему я говорю, мастерскую закрыл. Это сильная психологическая проблема. Вот клиенты приезжают, вот он приехал, ну, чувства его передаются. Если я был чурка и плевал на все, конечно, было намного проще. Но понятно, он мужик тоже деревенский такой, хороший, добрый мужик. Комбайн стоит, и все, 5-10. Вот. Но кроме комбайна и кроме вот поршней, которые я вчера в филиале точил, просто уже тут хотел заглушить. И вот, как я рассказывал в фильмах, не хватает что? Вот ты забрался на вершину, фактически остался дотянуться только чуть-чуть, как кино показывают такие фильмы, ну, типа, щекотят по нервам. То же самое, только практически. Вот. Но практически получается, к сожалению, каждый день. И взял я себя условный выходной, ну, как в воскресенье. Вот. Но до конца не получается у меня вот даже время. Все равно переламывать надо. Вот телефон с двумя симками надо оставить, грубо говоря, ну, опять у меня вот замкнутый круг, опять время. То есть я не могу, допустим, наладить мелодию. Мне нужно обращаться, ну, кому-нибудь из наших. Там Максим в этом деле шпрехает, вот, Танька и так далее. Тут возникает проблема, все заняты. То есть, если обратиться не вовремя, это уже сразу понятно, что заняты все. Вот. Даже если вовремя, тоже проблема. И вот этот круг, его надо разорвать. Если бы заработал полсклиф 711 филиальной мастерской, у меня было меньше проблем. Если бы я как хотел там в рассрочку взять типа такого станка 50-го, но 66-й, там побольше размера, тоже туда вывозили. Да, были трудности и прочее, но опять замкнутый круг, не хватило, рассрочку не дали, денег с банком, я поговорил с двумя банками, тоже проблема. Вот. Но все равно такие вещи, они не только там у меня, они фактически везде в жизни. То есть нужно вот эти круга замкнутые, их разорвать. Как Ви очерчено мелом, блин, церкви. Здесь вот то же самое. Но лично для меня самое трудное, это уже даже не психология, а психиатрия. Потому что нормальный человек такого прессинга не может выдержать. Когда какую бы работу не начал делать, любую, почему я иной раз просто сбиваюсь, и в каком плане? Ну вот отверстие сверлю, скромный тоже звонил, говорил, тоже начинай. То есть ты конкретно выполняешь работу. Она тупая, сверловка, да, но она нужная. И хотя бы на каком-то протяжении, вопреки там думать не надо, мозги отдыхают. То есть ты думаешь о своем девичье, но работа реально сделанная. Ну, все сделал. Причина очень банальная. Когда зачищал изоляцию, здесь я поставил двойную. Где-то немножко, чуть-чуть бокорезом задело. Надел трубки. Это не кембрик, а органическая, кремний-органическая резина на моторах устанавливается. Вот, все путем. Вроде добросовестно сделал, но все-таки там был небольшой порез, и когда закручивал вот эти прибамбасы, вот, все-таки проводочек коснулся. Вот, ну, польза всегда есть. Лишние детали остались. Выкинул я концевики. Кстати, не сильно надежные. Вот, потому что у меня блокировка на патрон откидная, она мне не нужна. Блокировка на крышку тоже не нужна. То есть они как бы усложняют. В свое время я просто тупо завернул изолентой его, ну, сам механизм. Вот, ну, от времени, конечно, изолента вытянулась. То есть тоже как бы здесь был такой не совсем хороший контакт. Вот, полным ходом пойдет работа. Придется этот комбайн сделать. Вот, переделать. Но тут работенка такая, она и простая, и сложная. Вал длинный.
Там сталь тоже, я объяснял ему, что сталюшечка тоже не сильно варится. Но вот я ему очень культурно сделал. То есть запрессовал сюда вставку, на нее напрессовал вот этот вал, я точил. Ну да, у меня целиковый был. Он у меня был целиковый. И еще проварил. То есть фактически сделано все грамотно. Но придется повторить. То есть вот эту деталь делать отдельно, по новой. Но предварительно высверлить вот эту вставку. Потому что вряд ли я ее вытащу. Вот. И уже учитывая длину этой вставки, она все равно дает, в хорошем смысле, это направление. Человек говорит, на резьбу. Я говорю, резьба тут не удержит. Резьба она все равно прославит. То есть, насколько мог, я его глубоко, надо вспомнить, просверлил вот в этом месте. Вот. И сделал точно. То есть, деталь я даже, вот эта, она хоть и длинная, но мне ее пришлось греть. Вот, на газовой плите я нагрел. Эту медной кувалдой я запрессовал. Вот, проверил на биение. Нормально, все четко, проще. Вот, быстренько обварил ее. Вот, естественно, у меня здесь под чистовую обработку это был припуск. И уже в сборе вал это проточил уже окончательно размера, как положено. Вот такую работу мне придется повторить. Работа выгодная. Вот, стоит она 4 тысячи. Вот, действительно реальная работа. Но вот в чем проблема нашей жизни? Вот это вот, ну, вот этот крестьянин, там, я так называю, вот, им некуда обратиться. Станков уже в деревнях нет. Если какой я вот выезжал, смотрел совхоз «Заря», который у них стоял, у него на поперечной подаче люфт где-то в районе 2 оборотов. То есть там и резьбы-то нету, блин. Направляющийся, забитый там, это, гвозди, наверное, примели, и все. Ну, то есть, такой станок стоит. А то, что выкинули, там, 1А616, ну, его восстанавливать себе дороже. Просто по-любому брать дешевле правильные станки, пусть они дороже, но они все-таки работать будут. Вот, ну, китайцы какие недостатки? Вот, узкоглазые не сняли заусенцы. Вот, перелом, там такая деталь идет, а я, наверное, показывал ее. Вот, не снято заусенцы. То есть, ну, там у них условный кембрик. Где-то он здесь еще валяется. Вот он. Непонятно, что за трубка. Вот, она, естественно, перетерлась в местах заусенц и коротнула. Вот, а здесь у меня получалось тоже короткое замыкание. Вот, цепочки я все прозванивал. Там концевик вот, тоже я его выкинул. Вот, здесь вот немножко барахлел, заменил. Вот, но просто узнал ближе схему. То есть проблем здесь вообще никаких нет. Тем более по схеме прозванивать легко. Только научиться. Главное начать, как Саша мне скажет. Главное ввязаться в драку. А вот Игорь вчера, форумчанин, у меня патрон купил, СО-40, и так я не понял его. Потом утром встал на свежий голос, думаю, господи, у него 675, там может 4. Для чего он его взял? Ну, я думаю, он решит вопрос. Вот, патрон-то ему достался хороший, там 17 танк, по-моему, так, большой набор. Но все равно он пригодится. Потому что цены, если официально нереальные, на рынке их нету. Если есть, они опять некомплектные в какой-то степени. Вот, так что, ну, вот сам решит. Вот, ну что ж, за работу придется. Нормальная работа душу греет. Просто, ну, своим результатом, то есть желание, я уж не говорю про деньги, деньги это, ну, типа, как инструмент. Я вот смотрел по телевизору, ну, вот показывают этих, дикс какой-то, вот эти миллиарды, виллы строят, эти унитазы, бриллианты, для чего это все надо? Потом раком болеет, блин, все это негатив складывается, проще жить. Я уж прикидывал, насколько, если у меня действительно было реально большие деньги, конечно, многим людям мог помочь, но самая главная помощь не кормить бесплатно кого-то, а организовать вот типа, у нас что, государство сейчас швыряет деньги. Почему швыряет? Да, они бесконтрольные. Вот все вот эти аквариумы, как называется, бизнес-инкубаторы, вот, возможно, они пользу дают, возможно, что-то есть, но даже вот пример телевидения, конечно, это не тема форума. А как не тема? Она жизненная. Вот начали вскрываться цифры. Ко мне тоже приходили вот с этими, с ракетами, ну там не такие, а эти, как ее, не
не то, что телевизор показывали, боевые ракеты. Вот, то есть блоки управления, там эти детали делать и так далее, все. Но там 10 посредников, то есть на финише остается копейка. И все равно там это, элементарно нужно ЧПУ станок. Ручная работа ее можно было сделать, но это все долго. А ЧПУ прогрессивная. Ну там деталей немного, там что-то детали 8 предлагали. Вот. Но все равно он ЧПУ выгодно. Так, полшкалы намотал. С новым рабочим днем, с новой недели. А, вот еще надо соседу сделать головку. Это привозил в субботу. Да, не так все просто. Вроде и станки, вроде производство налаженное, но настолько сильный дефицит в металлообработке, что одному, там, вдвоем, втроем справиться просто невозможно. Огромный прессинг. И прессинг идет не только от основной работы, что вот, ну, привозят, да, а фактически, вот я как-то пример приводил, из 10 человек приезжает 11 неправильных. То есть фактически едут зазря люди. Но они потратили свое время, то есть бензин, время потратили, метались от одного мастерской к другой, гоняют все сюда, это начинает посылать, вроде хорошо делают, да? Вот. И они едут зазря. Ну что нам толку вести блок, растачивать, блин, или шлифовать коленвал, когда нет станков, блин. И люди, когда приезжают, у них столько негатива, что им отказали, блин. Уже к станку подводил, на, гляди, вот станок, блин, не готов он. Ну, сразу умный вопрос, а чего вы не наладите, блин? Я говорю, да вы потому что ездите. Если бы не ездили толпа, можно было наладить. И многое наладим. Ну, вот такой дефицит. До новых встреч.